Вітаю глядачів телеканала «Рада» в эфире программа «Властный погляд». Курс долара, який різко поповз згору, посіяв певну паніку в суспільстві. Що ж насправді відбулося, і як врегулювати цю ситуацію? Ми будемо говорити в нашій студії з головою управління Вібі банку Денисом Мальцевим. Я вітаю вас в нашій студії. І ви до нас завітдо нашого студії. Ви завітали щойно з наради, яка відбулася в НБУ з представниками комерційних банків. Про що йшлося? Як шукали вихід із ситуації? Ви совершенно направили. вот фактически только что минут 15-20 назад закончилось совещание, которое проводил Национальный банк во главе с Соркиным. Собирали топ-20 банков и советовались, обсуждали те новые постановления, те изменения, которые происходят и затрагивают валютный рынок. Те колебания, которые мы наблюдали, соответственно, ослабление национальной денежной единицы, необходимо было каким-то образом стабилизировать. С этой целью у нас банк предпринял ряд определенно четких и понятных действий. И мы фактически вот сегодня до начала заседания видели, что курс на межбанке гривны вырос до уровня 8,5. Соответственно, эта политика, которая проводит, проводится национальным банком, дает понимание для всего рынка, ну, в первую очередь для банкира, во вторую очередь уже для клиентов, поскольку все приходят к банкиру и спрашивают, что будет с курсом. Да, ну как бы лучший способ предсказать будущее – это его создать. Нам пока что его сложно создавать, но по крайней мере мы видим, что те рычаги и ту монетарную политику, которую проводит национальный, национальный банк прежде всего, дает возможность э, стабилизировать курс, что очень важно и э, показать э, э, те ориентиры, на что можно смотреть. Если сегодня на начало дня официальный курс первый раз изменился до уровня 87, то фактически торги сейчас проходят на межбанке в диапазоне 84-85. Это говорит о том, что в понедельник мы увидим еще более низкий курс. Ну, это объективно. То есть нас банк... Ну, до какой мы живем? Может, может, но... даже снизиться меньше, чем мы видели перед этим. Теоретически все возможно, но вот эти вот спекулятивные настроения, которые проходили, они были в основном связаны с политическими событиями. То есть это не финансовый показатель, То есть, объективно, э, исходя из показателей, из модели рынка, э, курс не может вырасти mm -hmm. так резко за такой короткий период ну, времени. Ну, действительно, курс уже резко вырос и резко так и падение произошло. Да. То есть, это все-таки были спекуляции? Абсолютно. Население некоторое начало паниковать и покупать кур... валюту по любому курсу. и А когда идет, соответственно, спрос на валюту, то ее можно продавать тоже по любому курсу. И на этом фоне я думаю, что тоже многие из клиентов банков потеряют. Потому что буквально же за один день курс начал резко снижаться. Сейчас происходит фактически продажа курса. И он стабилизируется. Я ну, прогнозирую так в диапазоне 8.4-8.5. Что будет дальше, будет зависеть во многом от политической ситуации в стране, прежде всего от. Нового Кабінету міністрів, який буде прийняти, і са от адвнішні політики уже нашого государства. Ви почали розповідати власне про документи і про заходи, які здійснив, і ще планує здійснити Національний банк України для того, щоб регулювати ситуацію. От детальніше про ці документи, як вони власне можуть вплинути на цю ситуацію і стосуватимуться вони, наприклад, загалом банк-розвитку банківської системи і стабілізації всередині банківського сектора. От ви абсолютно праві. первої. Первый момент, который бы я хотел отметить, это переход к плавающему курсу. Фактически мы уже видим, что это произошло. То есть фактично ВИН уже початок. Да, да, то есть это, этот, этот механизм уже начал действовать. И по сути дела, если раньше был э, возможен разрыв между официальным курсом и межбанковским курсом, то сейчас э, курс э, Национального банка привязывается к уровню ставок на межбанке. Ну, з на в банк. Зважаючи на те, що курс буде плавич. Чи варто українцям готуватися до таких стрибків доларових стрибків? Чи це вони можуть відбуватися лише в рамках того коридору, який буде визначений? Безусловно, калібання можливо. Но я хочу отметить, що калібання можливо як і в одну, так і в другу сторону. І населення к тому должно привикати. Якщо ти держиш валюту, ти соответственно, несеш курсові риски. Ти можеш виграти, можеш втратити. Ну, тут надо каждому для себя принимать решение. Как правило, банкиры рекомендуют диверсификацию, то есть часть в одной валюте, часть в национальной валюте, часть, там, например, драгоценные металлы, да. И здесь каждый человек для себя должен выбрать ту оптимальную модель, соответственно, в которой он должен держать свои сбережения. Вот и все, исходя из потребностей. Потому что, если, например, у человека валютный кредит, ему надо каким-то образом его отдавать. Ну, в этой ситуации, когда Курс гривны ослабевает, курс доллара растет, соответственно, человек несет курсовую, курсовые риски по отношению к тому, что ему придется оплачивать больше денег. Если доходы в гривне, если доходы в валюте uh -huh. и расходы в валюте, соответственно, ну, тут должен быть какой-то баланс для принятия решения. Вот и все. Тобто немає такого чіткого, якої зараз ну, принаймні від вас рекомендації, як краще зберігати, в якій валюті в національній чи інвалюті сьогодні зберігати гроші, як вкладати депозити, в яких, в яких грошах вкладати депозити? Напевно, як які кредити краще брати? Можливо, такі рекомендації, зважаючи на дійсно на плаваючий курс долару і на, на ті моменти, які можуть бути пов'язані саме з ці, з цим акцентом. Давайте отвернемося трохи к історії. Посмотрим за последние три года, что происходило. Uh -huh. Курс национальной валюты был стабильный. Фактически три года курс был 8. Ставки по депозитам э, в гривне были в, в диапазоне там от 16-17 до 25%. Ставки по долларам депозитам на порядок в два раза меньше. Ну, что бы вы выбрали? Наверняка дали бы предпочтение национальной валюте, что в принципе и происходило. Просто по примеру нашего банка, я даже отметил такую тенденцию, если на конец прошлого года соотношение э, э, депозитов в долларах и гривне было примерно там 50 на 50, то за 2013 год ситуация изменилась в сторону uh -huh. большего доверия населения к национальной валюте. То есть мы на конец года фактически видели э, соотношение депозитов в гривне, это было на уровне 70%, соотношение валюты это 30%. То есть население за прошлый год поверила в стабильность национальной единицы. Чи может такая ситуация изменить преимущества украинцев, как вы считаете? Да, вважаете? безусловно. Безусловно, тогда происходит колебания. Часть вкладчиков старается э, попытаться избежать э, девальвационных ожиданий. Соответственно, э, начинает переворачивать вклады долларовые, гривневые в доллар, покупать доллар. Но это часть. То есть, как бы кардинального такого изменения на рынке не То -то произошло. массового пока еще, такой ну, паники да, массовой вы не да, массовой, паники как бы нет, и в принципе для нее нет предпосылок. Потому что, ну, я подчеркну, что за, за тот короткий период ничего не поменялось. Да? Макроэкономические показатели как были, так и остались. Есть политическая нестабильность, и вот фактически она подхлестывает І дає можливість зіграти на курси. От і все, якщо говорити загалом про банківську систему України і про стан банків, наскільки власне вплинула ця ситуація на діяльність самих банків? Чи можна говорити, що деякі з них відчули, скажімо, ну різ... Який вплив на свою діяльність, можливо, на ті баланси, які на сьогодні в них були. Чи можна говорити про те, що деякі банки можуть опинитися на межі банкрутства? Чи це взагалі за межею уже, напевно, реальності? Ну так, да. по поводу банкрутства я би так не торопився. Я хочу сказати, що безусловно, каката какою Какие-то часть вкладчиков забрали деньги с депозитов. Но еще раз подчеркну, что ситуация абсолютно не критична. И фактически при наличии политических составляющих эту ситуацию можно исправить за неделю. А за неделю мы можем еще за следующее. Мы можем видеть фактически прирост той массы денежной в системе в целом. Что касается Национального банка, то вот на сегодняшнем совещании было презентовано там изменения, постановления, которые одно из которых поддерживает, э, дает возможность банкам дополнительно рефинансироваться в случае оттока депозитов резкого оттока депозитов. То есть фактически коммерческий банк может у национального банка до года привлечь кредит с учетом э, потерянных вкладов своих. То есть фактически у нас банк дал инструмент для банков, который мог, мог, может заместить Теоретически возможны оттоки. То -то из значит, Абсолютно, это, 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 это не единственный, но это дополнительный инструмент, который непосредственно направлен на резкий отток вкладов в депозит. Любой банк может прийти и сказать: мне надо деньги. Ну, пожалуйста, вот я на год деньги. Загалом, от ви сказали про спекуляції. Наскільки е, сьогодні можливий контроль за такими спекуляціями в банківській системі і в системі загалом курсових коливань? Чи можна встановити моніторинг, е, хто і як провокує такі спекуляції для того, щоб якимись санкціями ну, можливо десь вплинути на тих порушників, які дозволяють собі от е, угу. таку ситуацію, що дестабілізує загалом і банківську систему України підриває і дові? до них, зокрема. Да, ну, смотрите, на, на, самом деле официально применить санкции можно в случае только официальных нарушений каких-либо. Выявить складно? Поставить, поставить котировки выше, ниже рынка, ну, это право каждого, угу. да, по большому счету. Но в данном случае нас банк контролирует возможные нарушения по, по ряду показателей, там, отсутствие валюты, там, неправильно курс установлен, ну, так далее, тому подобное. Поэтому Безусловно, если брать возможные санкции со стороны Национального угу. банка, то мы видели их применение в прошлом году, когда к ряду банков были применены санкции за нарушение валютного законодательства. Тут у, в данном случае у регулятора есть все полномочия и основания реагировать на ситуацию. Но опять же, Ринок диктує курс, да? спроси продовження. Все, дві прості речі. Ну а це, власне це механізми ринкові, які відбулися такий стрибок. Е, е... Тобто, це хтось е, спеціально створює таку ситуацію для того, щоб е, якимось чином десь змінити для себе особисту ситуацію? Абсолютно, так. Да. Тобто ринковий механізм спрогнозирувала політичну ситуацію, соответственно, хтось заробив, а хтось купил на піки по 9,3 покупали люди до. несколько дней назад, сейчас он опустился к уровню 8,5, при том, что все предупреждали, не надо делать резких движений, не надо в случае резких, резких каких-то изменений, лучше этот период переждать, когда ситуация стабилизируется и будет понятный курс. Но все-таки выявить того провокатора, кто, кто мог спричинить такую ситуацию, это сложно, практически нереально. Да, того... да, достаточно сложно, но тем не менее, я думаю, что Нацбанк эту ситуацию мониторит и, по крайней мере... Якщо не в офіційному, то не в офіційному режимі предупреждають, що так, таким займатися нельзя. Якщо якщо да, то ми єсть можливості к вам применить санкції. Е валютні коливання відбулися практично протягом декількох днів, але вже в обмінниках відчувався дефіцит валюти. Що на сьогодні чи є дефіцит валюти в загалом в обмінниках і в загалом в банківській системі, що відбулося? Е произошло следующее. Поскольку часть все-таки какая-то незначительно 1-2% процента вкладчиков начали снимать деньги с депозитов, uh -huh. то соответственно э, кассы в банках не позволяют держать э, большой запас наличных долларов, да, нужно какое-то определенное время для того, чтобы подкрепиться долларом, соответственно э, завести в Украину, раз там можете его развести по отделениям, по банкам, это занимает определенное количество времени, это невозможно сделать за один день, да, а поскольку э, частично кассы продали доллары, эти населения, или выдали там депозиты, то произошел какой-то короткий период, за которым надо было быстро заместить. То, что мы сейчас видим, ну я не вижу проблем с покупкой доллара, как бы. И то, у нас далее, пока все стабилизуется ситуация, и не будет такого дефицита, то это штучно притримывалось где-то? Нет, это не искусственно, это больше было связано с резким таким всплеском. Вот когда всплеск этот потушили, до этого доллара завезли. Но тем не менее. То есть обменники не были готовы до такого. Да, опыта. да, абсолютно. То есть у них не было просто такого количества денег. Если там э, надо было продавать в день, там, например, там 10 тысяч долларов, а тут резко 50, то такой, естественно, суммы в обменнике нет. Ее надо завести. А если это происходит массово, не в одном, в третьем, в пятом обменнике, то на какой-то период короткий мы получаем дефицит доллара. Но что предлагалось? Предлагалось вкладчикам, например, банков, если вы хотите, например, купить доллары, мы готовы вам продать их. Банки готовы продать, uh -huh. но не наличные, а безналичные доллары. Вы можете разместить пока что на депозит. Пусть он там неделю полежит на депозите. Через неделю придете, заберете То -то доллары. Это выгодно было за циклом, абсолютно, да. абсолютно. до стабилизации ситуации? Любая сумма можно было купить, разместить на депозите на неделю. Через неделю, когда этот доллар приехал, забрать, пойти в банки. Все. Вы выходим с такими пропозициями? Мы Абсолютно, да. Мы, мы например, Предлагали всім своїм клієнтам для того, щоб навіть продати по палубшому курсу, чим фактично був на ринку. Чи говорилося в ході наради, яка була в Національному банку України, про можливу координацію дій надалі для того, щоб не створювати подібних таких сплесків такої ситуації, як уникнути надалі, як координувати? От така розмова була? Да, на самом деле, я считаю, очень позитивним формат таких похожих совіщань, поскольку дозволяє э, всім. и банкирам, и регуляторам лица Национального банка услышать замечания и предложения вместе все это обсудить. Ну, первое совещание... Национального... это взаимовидение условий. Да, Национальный банк проводил позавчера. По результатам этого совещания вчера э, принял решение, сегодня озвучил это решение, и, соответственно, еще раз обсудили, посмотрели мелкие... Все ну, в реальном дежурном режиме обсудили, посмотрели мелкие недочеты, которые, возможно, есть, и какие... Моменти, що можуть бути не до кінця урегуліровано, Опять п'ять нас банк забирає це в роботу і по факту видає уже готове рішення. і напевне останнє питання. Ви сказали, що власне, от зараз ми вже перейшли практично до плаваючого курсу долар, тобто прив'язки до гривні. Чи можливо за таких умов створити такий реальний і дієвий контроль за курсоутворенням? Адже дійсно можуть бути різні коливання, і, можливо, навіть більш самостійними банки стають в цьому питанні визначати курс? Саме на рівні окремого банку, а для того щоб загальний контроль зберігався для загальної, ну напевно, ситуації щоб, щоб впливати і контролювати ситуацію банківському сектору України. Чи реально за таких умов встановити саме такий контроль за курсоутворенням? Я думаю, що це перший був шаг з сторони контролю національного банку достатньо ефективний. Тобто результати ми бачили фактично за два дні. И, и, еще раз на ситуацию то стабилизировать. То есть уже приклад и... Да, есть есть уже явный пример. Вот, посмотрите, что было и что можно сделать. Хорошо, дальше мы идем дальше. И как бы нас, Национальный банк контролирует. И м, тут очень важно, что это происходит именно в связке с коммерческими банками. Это не просто э, придумали, решили, сделали. Это державный механизм. Да, все, обрубили. В данном случае идет четкий диалог с представителями бизнеса и понимает. Это может так работать, это может так работать. Это будет эффективно, это не совсем эффективно. вот Это диалог очень важен. Я думаю, что на следующей неделе будет еще похожее совещание, похожая встреча, и будут обсуждаться уже результаты фактически, которые были за неделю. То есть это некая рабочая группа, можно так сказать, которая постоянно обсуждает всю проблематику, которая возникает. системі. дякую вам за участь у нашій розмові. Голова правління Вібі банку був гостем нашої студії. Денис Мальцев. Будемо сподіватися, що все таки ситуації стабілізується. Українцям нема чого філюватися і панікувати. Ми теж. Дякую нашим глядачам за увагу. Залишайтесь парламентським. Ви будете більше знати про ситуацію в Україні та події Верховній Раді. До побачення.